Попробуй. Мы ушли. Поищем кого-нибудь другого. Вон там кто-то есть. Не знаю. Может быть, зайцы и олень. Чпунс. Попробуем повоевать с ним. Второго не смог. Сил не хватает. Надо сдаться уже. Если зайти домой, можно поспать. И чтобы со мной члены семьи пошли. Волки стаи. Охотятся со мной. У меня их пока нет. Нам нужно сначала дойти до 5-го уровня. А после того, как у нас будет 5-й уровень, мы сможем завести себе стаю. Я думаю, что это очень. Я думала, еще если ты понял, Вон там один кто-то бегает. Двое. Двоих мы не сможем преодолеть. Наверное. Ну попробуем, может быть. Это зайцы. Тут со второй. Да. Все, у нас есть 5-й уровень. Теперь нам нужна партнерша. мама, Мама волк. а папа волк. Папа волк это мы. Папа волк. А кто наши дочки и сыны? Пока их нет. А что, они у нас плодятся? А что, у нас плодится? А как же найти партнер-то? Вот карта. Заходим на карту. А, вот, кажется, да? Сердечко какое-то. Скорее всего, это наш партнер. О, а что это за волк? Надо к ней добежать. Это мы, волк.
назад. О, мы не согласны. Бабак. Непонятно, куда идти. Где наш партнер? Тут понеслось. Я боюсь. А теперь на что такое? Надо бежать туда. Это от гор Вперед, через лес на другой лес. вперед мы едем. Непонятно куда. Да, туда. Или нет? И там гора. И там гора. Куда бежать-то? Мы стоим тут. И там гора. Да. Может, еще ближе можно? Мы почти пришли к партнерству. Партнерша. Где она? Ну, там показано, что там несколько кучек таких деревьев. Пошли побегаем поищем. Сначала. Вон наш партнерша, зелененькая, наверное. Потому что у нас енота не съели по дороге. Что, не могут нас съесть? Угу. Вон, волчица. Где была волчица? Надо ее победить. Здорово, здорово, крик. Теперь назовем нашу леди. Как мы назовем нашу волчицу? Давай, как нашу маму зовут? Наташа. Давай. О, Давай Ната. давай. Ната. А как назовут папу? Он чуть не пишет, слушай. А, ладно. Папа, это мы. Нас уже зовут. А как назовут? Вулф. А почему ты назвал мой папу так? Школа женская. Всё. Что такое? Ната теперь является членом нашей семьи. Давайте покажем, что мы можем сделать. Давай, покажем. Я думаю, что мы сможем. Можем улучшить нашего партнера. Да. Выберите вкладку Если, «Семья». если будет два таких, которые нас бьют, когда мы сможем одолеть их. Нас двое будет. Надо улучшить нашего партнера. А как улучшить? Вот так вот. Ого, как ты хочешь меня улучшить. А, Хати меня зовут же. Папа у нас Хати, а мама Ната. Хати Ната. Прекрасно. Ну, если будут курсы, я чуть-чуть, блядь, вот сюда подушку Вот сделаю. теперь она будет и- с нами бегать. Мы будем вместе охотиться. А она сзади нас? Попробуй вместе с ней Давай. преодолеть енот. Ой, их там много. Мы можем не справиться. Есть типа два. Не знаю. Зайчик.
Где же наш дом? Вернуться в свой дом. Ты пока не ходи, а я пока... Угу. Двигаться к морю. Я не нужна. Может, возьмем нас оставим? Я пока только говно наши стоят. Я знаю. Они плодятся. На Яндекс.Маркете вы найдете более... Сейчас посмотрим, как это уже. Рождение детеныша. Чтобы родился детеныш, самец и самка должны достичь уровня 10 и пойти спать в логово. Я хочу детёныша. Нам нужен 10 уровень. Давай пройдемся. У нас пока что только 5. Надо дальше Я бегать. посчитаю до 5. Сколько осталось? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. О! Если нам пройти еще... Сейчас я... Нам осталось всего 3 и еще одну. Нам надо еще 5 уровней пройти. У нас только 5. Мне подушка двигается. Ты пока поговори, а я тебе покажу. У нас 9 уже уровень стал. Из-за того, что мы взяли енотов. Какое же у нас следующее задание? Интересно. Когда вкус, я под третий шлюп. Вот это есть. Тут много здесь.
Добил. Когда будет немного говорить. Никого не видно. О, там, да. Там много кого-то. Может быть, это еноты. Или скунсы. А зеленый, наверное, скучный. Посмотри. Зайчик. Что, молодцы. Никто не попадается скунсы. Я хочу скунса. Ну, мы не по-моему. А что там за кот? Потому что убили мы их двоих. Может быть. Сейчас мы еще найдем, не волнуйся. Много. Вон еще кто-то. Вот это скунсы. Там еще он один есть. Он сам к нам бежит. Наверное, быстрее вода. Все, молодцы. А почему там желтенький такой? У него уровень повысился. Мама, у нас. У нас надо еще один уровень. У нас будет Мы не сможем заводить. ребенка. Маленький волчат. А давай мы сделаем их два. Он еще зайчик. О, у тебя зайка? А у нас жизнь. Плюс у тебя увеличилась жизнь, а у нас Где? мама, у нас у мамы голубой. Голубой это силу выносливости. Когда быстро бежим, она заканчивается. О, олень. Сможем? Вместе с мамой. Что, опять буду говорить? Ну что, один глаз остался. Ну все. Сходим еще раз. Хорошо.
там олени. 2 оленя. Не надо. Они на велосипедике даже спели. Не знаю, пошли посмотрим. Что-то, потому что там скунс. Скунсы нам уже не страшны. Вдвоем мы сила. Скунс, заяц или олень, я думаю. Что думаешь? Еноты, это еноты. Опять меня положили. Но теперь завал настоящий. Теперь мы можем завести кого? Малыша. Малыша. Давай заведем 2. Все-таки. Мы пока можем только одного. Продолжаем. Сейчас мы попробуем завести. Давай девочку. Подожди. Рождение детеныша. Чтобы родился детеныш, самец и самка должны достичь уровня 10. И самка. У нас мама пока что только 8. 8 уровень. Маме еще надо побегать. Нажимаем. Нате. Надо еще побегать немножко. Чтобы они смогли. Чтобы она стала волчицей и подросла. И нам дадут. Трое было. Нет, пусть туда пришли. Пусть поспят. Угу. Они когда спят, устанавливают свои жизни и силы. А сейчас мы можем опять воевать. Добывать еду. Там слишком много их. Вон там. Посмотрим там. Еще 2 прибегут. Их тут 2 же. Посмотрим, уровень у мамы у нас не повысился. Нет еще. Когда она повысится? Как мы можем узнать, как Вот я смотрю, видишь, у меня 10 у Хати, а у Наты 8. Чтобы у них были дети, надо, чтобы у обоих был 10 уровень. Я посчитаю, что пошли 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Но мне осталось 2 уровня до 10. И у вас будет ребенок. Угу. 9 и 10 будет. Так, осталось много. Тут много чего-то зверей. Ты вот сюда. Что за заяц?
смотри, какая она молодец. Вот, молодец. Мама побежала. Мама. А я вкусно Это за копчик. поел. Ой, молодцы. А ты поел? А ты поел, Лев? Да. Теперь принеси. Проверим. На Яндекс.Маркете Нет, еще один уровень. Да, и все. И сказала, что 2 уровня. Я не заведется ребенок. Еще один, и мне заведется ребенок. Что говорю? Вот, он что-то... О, что-то не слишком много. О, я видела оленя. Что-то оленя. Что-то все зайцы или? Или скунсы. Если скунс, то мы их не одолеем только. Это все скунсы. Они на нас накинутся. Может быть, мы их не победим. Везде скунсы, смотри. В округе. Надо их начинать потихонечку есть. А это кто? Вон зайчик. Вот 9 уровень. Надо восстановить, чтобы немножко видно. Ну, видишь, восстанавливается потихонечку. Красный это же. Ты чё, давай. У нас уровень повысился, у нас нет. Олень. Сможем оленя? Он большой, это лось. Да все. Может бы иначе надо. Я хочу тебе сказать. Скажи уже что-нибудь. Я хочу тебе сказать. Давай, чтобы не это. Что сделал? Чтобы
Мы вместе выиграем. Не знаю. Ну, только так никогда не говоришь. О, я тут Что это? и какой-то... Я правда? Это скунс. Давай Мы их не победим, их очень много. Ой. За нами тут бежит. Где? Это малины. Тут мы их не победим. Олени. Мы их не победим. Илюш, а ты куда идешь? Там еще кто-то есть. Ты не олень? Ой-ой, это не олени, надо уходить отсюда. Это скунсы. Ох, я дал куда? Я бы не сказала. Смотри, сколько там. Если мы туда ворвемся, вряд ли у нас получится. А ты куда? Победите. А ты куда бежишь? Попробуем победить. Я думаю, чтобы поиграть. Теперь понимаю. Это заяц. Нет. Меня кто-то ест сзади. Нет, не получается его кусать. Он сейчас меня съест, если я не убегу. Можно забежать в воду. Он за мной бежит. Он пытается выйти. Где я с маленькой? Заниматься. Меня каких порядок не видит. Надо бегать. Бегать. Ну беги ты этим голосом. Надо, чтобы жизнь остановилась. Все. Надо, чтобы жизнь остановилась немножко. На Яндекс.Маркете. Можно найти белок. А у Наты у нас что-то... Где она у нас вообще? О, вот она. Пошли белочку обратно поймаем. Она-то за нами бежит. Ой. Я думаю, что он где-то спит. Там кто-то плавает. Слышишь, что ли? Белочка, вот залезет.
9 уровень. Тут себе больше уровень сделать. А, так побеждать. Вот один будет победить. Ну, это надо было, да? Да, это тоже надо было. Вот, все, теперь можно. Все, надо. У нас теперь нужный уровень стал. Теперь нам надо бежать к дому. И там поспать. Вон там дом. Вон дом снимет. Я думаю, что это того, что он был сбоку. Сейчас мы пойдем делать маленький волчок. Должно получиться. Пошли домой. Берлог. Теперь надо поспать. Остановить силы. Ну что, мы сможем завести или нет? Ну, ты беременна. О, она почти до тебя доросла. Твоя Ната. Она уже беременна. Теперь нужно ждать ребенка. Давай, Ната, у тебя получится. А кто не годится? Лиза, кто не годится? Кого выберем? Давай делать. Нам нужен самец, добытчик, потом девочка будет. Рай. Мальчик. Да. Давай продолжим потом. О, Хорошо? у мамы уже толще животик. Угу. А вдруг у меня